Она ворвалась, как шторм и вихрь. Вошла в мою душу без всяких преград. Я ради нее мог бы горы сдвинуть и все испытания пройти подряд. Я мог бы проплыть бескрайнее море и стойко пройти не одну сотню миль. Но, как бывает во многих историях, шторм превращается все же в штиль. Я звал ее свет и мое мерило. Пленили меня ее взгляд и тепло. Но то, что она меня не любила, как-то и в голову не пришло. Она ускользнула неспешным шагом. Из жизни ушла, не оставив следа. И будет теперь неизменно рядом, внутри у меня. Моя пустота.